У передніх випусках ми відкрили сезон літньої риболовлі на водоймі кльова дача. Василь Брагін поділився досвідом в облаштуванні місця лову та показав свою майстерність, зловивши білого амура. Розпочавши цикл передач присвячених ловлі коропа, експерт риболов минулого разу розповів, які існують поводкові матеріали. Попереду продовження майстер-класу від досвідченого спортсмена. Ми говоримо о Вась, спортивном ну вот я монтаже. Вот я, я, я звичайний там, скажем, любитель, да? Вот не разумею, что такое волос? В принципе, что это такое? Ну, вот есть у меня, например, готовый монтаж вот готовый да. поводок. Это комбинированный да. поводок. Да. Он сделан с флюрокарбоном. Вот, вот это вот есть волос, вот. Вот это вот волос. Значит так. Ну что? Значит, мы сейчас вяжем поводок из кортекса вот на коробке есть такие вот насечки вот вот такие вот линейка, насечки да? линейка да вот и с помощью этой линейки мы можем определять длину волоса которая нас интересует Если мы сделали какой-то поводок и нужно делать еще такой же самый чтобы опять не вымерять не все мы просто длину волоса уже меряем Э, по, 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 по линейке. Плюс, если волос немножко короче, у нас есть специальные стопора, которые удлиняют длину волоса. Раньше этого не не было, то есть мы использовали такие вот лепестки, вот лепесточки, uh -huh. вот. Но это только на один размер волоса. Uh -huh. А сейчас появились по продаже, вот очень много фирм-изготовителей из вот такие вот удлинители. Это самый большой удлинитель получается. Вот. Потом есть меньший удлинитель, получается, средний, и есть самый маленький удлинитель. Вот. Под двойку крючок мы ставим двадцатый бойл. Значит, что мы делаем? Мы берем крючок, вот, и от стороны жала продеваем волос. Черт, не могу попасть. Вот. вот мы продели со стороны жала, вот. Видите? Вот крючок вот так вот висит. Значит, дальше мы должны одеть резинку, которая э, будет фиксировать волос. Нам для одевания этой резинки нужна будет иголка. Вот мы имеем вот такую резинку, Она называется силикон uh -huh. вот, тюбинг. Производитель Fox, Англия. Вот, и мы значит, отрезаем кусочек примерно 5 миллиметров. Вот. Вот, вот, вот такой вот столбик uh -huh. получился у нас. Вот, дальше. Этот столбик мы одеваем иголочку, шило. Вот. то мы делаем петельку и продеваем эту резиночку на волос. Вот у нас получается вот такая вот конструкция. Крючок и резиночка. Дальше мы эту резиночку должны делать на нажало крючка. У нас крючок очень острый для того, чтобы не не было засекания за сам поводковый материал, который находится уже без оплетки, сни, снят. Вот мы резиночку пропросаживаем дальше и одеваем ее на нажало крючка. Вот мы одеваем резиночку. Вот мы имеем вот такую конструкцию. Значит, теперь мы одеваем сюда стопорок для того, чтобы стопорить бойл. Вот мы имеем вот такие вот стопорки. Э, стопорки есть разных цветов, их даже можно применять по цвету бойла. Сейчас, сейчас мы делаем желтый бойл, мы можем поставить жел желтый стопорок. Вот они стопорки, одеваем стопорок. Вот. Фиксируем его. У нас получилась вот такая вот конструкция. Еще раз показываю, вот со стопорком. Это уже готово 50% крючка. Теперь, значит, мы должны сделать длину волоса для тонущего бойла. Значит, мы здесь завязываем петельку, в которую мы будем вставлять наш стопорок. Мы получили сейчас почти готовый поводок. Вот. Почти готовый поводок. Пипетелька, стопор, резинка, крючок. Что теперь нам нужно сделать? Теперь нам нужно подготовить бойл. Потому что мы должны сделать длину волос под этот бойл. Если мы сделаем короткий волос, будет не засечка. Если сделаем длинный волос, тоже может быть не засечка. Значит, мы берем иголочку. Вот она. Пробиваем иголочкой посередине бойл. Или же горох. Разницы нет, на что вы будете ловить. Вот, и одеваем в эту вот петелечку. Вот, мы зафиксировали. Теперь мы одеваем вот сюда вот бойл. Значит, э, так как мы поводок вяжем под готовый бойл, мы сюда ставим лепесток. И если нам нужно будет сделать бойл нейтральной плавучести, удлинить длину волоса, мы берем уже другие, другие стопорки. Сейчас мы делаем стопорок четко под бойл. Вот мы сюда зафиксировали его. И одели. Теперь мы вот этот вот стопорой оборочек тянем к бойлу. Вот у нас получается вот такая вот конструкция. Uh -huh. Вот. Значит, теперь мы определяем длину волоса. Значит, в принципе, правильная длина волоса это когда у нас бой за, за, заходит за крючок. Вот видите, здесь коротко. Надо чуть длиннее сделать. Вот так вот. Вот. Но э, То вопрос, есть, вопрос... Мая будет... да, Витстань. да, он Значит, должен заходить за, за, крю за крючок. Это есть правильная да. длина волоса? 3-4 мм, да? Ну, 3-5 мм, Но есть есть некоторые водоемы, на которых длину волоса нужно немножко удлинять. Вот, вот, мер как-то так. Потому что когда мы опускаем на дно, у нас крючок ложится, вот он лежит на дне, бойл находится сбоку. Карп когда всасывает его, поднимается, и крючок видите поднимается, mm -hmm. переворачивается. Но еще монтаж не готов, мы сейчас продолжим. Значит, мы оставляем э, длину волоса стандартную. Когда мы э, делаем заброс этого бойла, обязательно вот эта вот резинка должна, край резинки должен находиться на уровне жала. Если резинку поставить вниз, вот так, рыба не засечется. Только вот таким вот образом. Вот она должна находиться край на уровне жала. Тогда будет стопроцентная засечка. Вот. Сейчас я немножко укорочу его. Вот так. Вот у нас получился монтаж. Теперь, значит, мы должны зафиксировать безузловой узел сделать. Вот мы делаем несколько Сколько? оборотов 6-7 ну, в зависимости угу. вот. и нам теперь мы оставляем нужную длину поводка которая нам нужна мы сейчас будем вязать например, поводок 15 сантиметров мы можем отмерить вот мы отмеряем 15 сантиметров берем 3, 3 сантиметра мы берем на вязку петли вот я сделал поводок и мы значит продеваем поводковый материал в обратную сторону крючка то есть от жала угу. в во сторону вот у нас получился смочили его вот такой вот монтаж значит смотрите вот этот вот монтаж когда э, поводковый материал находится при, прямо на, на краю э, этого самого жала этот монтаж можно использовать где у нас есть какие-то э, помехи на дне там какие-то веточки какая-то ракушка проручий, чтобы не, не, не порезало вот когда у нас э, на дне ничего помех никаких нету мы оставляем 3-2 сантиметра мягкого волоса, потому что когда кар поднимает волос, крючок с дна, он поднимает со дна, получается жесткий, подковый материал поднимается весь. А так, когда есть оплетка немножко снята, там 3-5 сантиметров, крючок спокойно поднимается, волос лежит на, на дне. Відв'язання вязания снастей нас выдержал звук довгоочікуваної поклевкой. сверху на нас, видишь, четко по центру, за, сечка. Отпускайте, уважаемые. Аккуратно не уронить. Відірвавшись від дроволовлі, ми вирішили пройтися територією угідь. Нас вразила обладнана інфраструктура, яка розрахована не тільки на рибальський, а й на сімейний відпочинок. Не забарився, і господар який із задоволенням погодився з нами поспілкуватися. Сьогодні ми знаходимося в Рівненській області, Березневський район, неподалік села Поляни, в місті з чудовою, я би сказав би так, загадковою назвою кльова дача, чи вдача чи удача. Ну, от важко сказати, хотілося б почати розмову з нашим власником цього, цього закладу, з Олександром. Пане Олександре, скажіть, чому така назва? Просто було безліч варіантів. От. Такого ніде не зустрічав, ніхто так придумали. Місце дійсно непогане, дійсно гарне. кругом ліс, гарна місцина така. Для наших рибалок, хто буде мати бажання сюди приїхати, все-таки. Що можна тут зловити? Короб, терас, білий амур, товстолоб, линок, от. окунь, щука, хижа риба. Ну, майже весь спектр. Ну, давайте почнемо з коропа, скажімо, з білого мура. От в яких пределах, от скажімо, від якого до якого можна зловити таку рибу? В основному це десь від 500 грамів до 2 кілограмів. Це відсотків так, такого коропа у нас водойми відсотків 50. Є більше особі від 5 кілограмів там і вище. Ну, їх, їх мало. Краєм вуха почув про щуку. Про щуку щука все-таки теж тут водиться, я так є, розумію. Є, і, Є у нас і спінінгісти, і ті, хто полюбляють все-таки ловлю хижака. Тому і я думаю, що вони можуть сюди завітати до вас в гості і спробувати вдачу. Звичайно. Щука, теж за щуку два слова, скажіть нам, щоб ми розуміли, Все-таки це невеличкі екземпляри, чим попадаються достатньо трофейні. Попадаються по два, по три кілограми. В основному, в принципі, це така кілограмова. Я на даній водомі ловлю тільки на. Поплав на поплавок от, і тільки на манку. Якщо людина, хочеться більш детально дізнатися, як сюди добратися, які умови, як сюди можна попасти, як замовити місце, де можна от узнати таку інформацію? Є у свій сайт, так і називається кльова удача. От, там є вся інформація, яка потрібна рибалкам. Зі всіма умовами можна знайомитись на сайті. Дуже дякую вам за докладну інформацію. Я думаю, що и в нас сегодня, сегодня завтра день удастся, и все-таки это будет клевая удача. Як, як то. Клевая удача. Спасибо.